Че, ты голодный? Нет, будешь ждать свой билет? Комментировать, собственно, нехуй. Я думал, ты хоть в этот раз что-нибудь полезное скажешь. Ну ничего, мы с тобой даже так это смотримся идентично. Ну, для той ситуации, которая уже прошла, было бы полезно. Осторожно, двери У открываются. меня лицо более круглое. Более нормально, Да, я так не говорю. да? Ну все, прям в YouTube. Там совсем пизда. Осторожно, двери закрываются. Бля, когда мне уже эмоции будут более спокойные? Я не знаю, я нормально, я спокойненько пока. Нет, эмоции в плане на видео. У меня постоянно... Уважаемые пассажиры, не забывайте в салоне Прям свои вот вещи. Бесхозных вещей и подозрительных предметов, Они что, не трогая их, делают? немедленно сообщите Походу. водителю или кому. У тебя это... Уважаемые пассажиры, управление Белый? госавтоинспекции Забайкальского края А, это плохо. вам Да, это о желудок болит. неукоснительности Ему некогда. соблюдении правил перехода проезжей части. В целях Я на сохранения Гитлера похож, отвечаю. Ну, я надеюсь, ты усы бреешь? Нет. Я вот так вот оставлю.